Добрий вечір. Сьогодні вперше в нашій програмі бере участь директор комунального підприємства Житомир-водоканал Андрій Нікітін. Ради вітати вас у студії, Андрій Миколаївич. Доброго дня. E, насамперед цікаво дізнатися, чому ви нещодавно, 4 місяці тому, прийняли пропозицію Сергія Сухомлина, Житомирського міського голови, очолити Житомир-водоканал. чергу для мене цей шаг був зв'язаний з тим, що це дійсно цікава робота. Какое бы мнение ни было сформировано о директорах водоканала, но работа водоканала ⁇ это искусство. Это интересно тем, что это всегда внедрение новых интересных технологий. Это интересные проекты, которые связаны с улучшением, с улучшением качества питьевой воды, с улучшением экологии, с улучшением услуги тем людям, которые ее потребляют, с улучшением общения и взаимосвязи между потребителями и самим предприятием. То есть вам интересно это втилить, проводить, и поэтому вы приняли пропозицию, правильно я Я скажу вам честно, я всегда был фанат технологий. Мне всегда mm -hmm. интересовали самые последние разработки, которые можно быстро и качественно внедрить на таких предприятиях, как «Водоканал». Ну, расскажите про себя, несколько слов, где вы учились, возможно, где вы работали. Потому что наши телеглядачи знают, знаю, что, чтобы стать директором, нужно пройти определенные этапы, правильно? Я думаю, что у вас уже, несмотря на молодой век, есть опыт работы. В 2003 году я закончил Киевский политехнический институт, и специальность моя — это менеджмент производственного предприятия. То есть фактически это руководитель предприятия, которое что-либо производит. В данном случае «Водоканал» — это производитель воды, услуг по поставке воды. Поэтому здесь у нас есть совпадение. Впоследствии я работал в компаниях, которые исключительно занимались инженерией в сфере отопления, водоснабжения, водоотведения. В последнее время я работал в компании, которая являлась представительством немецкого большого производителя, и моей задачей являлось сотрудничество в первую очередь с водоканалами Украины. Это очень интересная работа. Я вспоминаю свой взгляд из той жизни, когда я смотрел, как мне хотелось улучшить Не завжди вдавалося це зробити швидко. І моє это, это саме з каждым днем возрастало. Когда это желание есть где є тут, я уверен, що в житті всегда завжди. Так залишилося зі мною. Угу. Е, яке враження у вас склалося відносно от, технічних можливостей Житомирського водоканалу за ці чотири місяці і відносно колективу людей, їх фаховий рівень? Если мы говорим о технических возможностях водоканала, я знал о состоянии, в котором пребывает водоканал еще до своего прихода достаточно давно. Ну, потому да. что вы спик да. Я не знал, что это состояние настолько трудное. Действительно, это проблемное предприятие. Но если мы говорим о людях, я уверен, что мы с моими коллегами, руководителями зажгли в людях искру, Которая дозволить привести предприятия к найкращим змінням, я в це вірю. А яким чином вам вдалося цю іскру запалити? Цікаво. Просто люди, отримують невелику заробітну плату, будемо так говорити, знають, що є певні проблеми, які накопичилися десятками років. Що ви їм таке сказали, що ця іскра запалилася? Знаєте, у мене в серці горить уверенність в тому, що змінен будуть в іншу сторону. Я думаю, то этот заряд я передал своим коллегам. Они верят. Я очень надеюсь в то, что они верят, особенно молодежь. И буду стараться делать все, чтобы наше предприятие было одно из лучших в стране, и мы смогли наконец-то дать людям э, хорошее мнение о водоканале. Ну, дивитесь, останні 20 років, а то на ведь и больше, 70 головой, які були уже томари. Говорили про те, що дуже все погано, тобто зношені системи, от, е, глобальна реконструкція неможливо, тому що немає грошей. Як ви бачите цю ситуацію? Чи дійсно е, все так погано, чи виходячи з того, що ви щойно сказали, от, е, все ж таки можна щось зробити. Якщо так, то завдяки чому можна це зробити? У меня есть простой и сложный ответ. Простой ответ будет звучать примерно так. Если у вас есть какая-то вещь или предприятие, для того, чтобы она себя хорошо чувствовала, этим нужно заниматься. Этим нужно заниматься систематически. К сожалению, на сегодняшний день мы все вместе, и предприятие, и город, уже прошли ту красную черту, где можно было что-то ремонтировать. Сейчас речь может идти только о полной реконструкции. И мы можем начать с самого начала. Это касается и насосной станции забора воды из реки, трубопроводов, которые поднимают воду на очистные сооружения водопровода. Один из самых проблемных объектов – это наши очистные сооружения воды, которые, к сожалению, сегодня уже не справляются с тем качеством воды, которая есть, которая сильно ухудшилась. И нам нужно строить новые для того, чтобы очистить эту воду. Ты взятый я сейчас подойду к этому. Оф. Следующим этапом идут насосные станции, которые работают у нас уже многие десятки лет. Когда-то давно город строился на мощности, которых сейчас нет в городе. Это была и промышленность, и рассчитывалось на так. большее население. Так. Всегда проектировщики закладывали какой-либо запас. Поэтому насосное оборудование, энергоемкое, потребляет гораздо больше, чем нам нужно. То есть удельная норма потребления киловатт на один куб воды в два с половиной раза превышает э, то, что нам необходимо. Поэтому одной из главных наших целей это экономить на электроэнергии, но не за счет качества предоставляемой услуги. К сожалению, на сегодняшний день предприятие находится в такой ситуации, где мы обязаны, вынуждены. Просто вынуждены экономить и немножечко ухудшать качество услуги. Вот. Также речь идет и о сетях. Я думаю, все жители города видят, что водоканал имеет много проблем с авариями. Также мы видим, что у нас, в принципе, много мест, где авария ликвидирована, но не заасфальтирован участок. Это тоже есть проблема. А была авария ликвидована, а потом снова на том же месте она выникает. Да. такая тоже бывает, на жаль. Чуть-чуть в лучшем состоянии находятся канализационные сети и очистные сооружения. Слава Богу, что сегодня мы можем качественно, очень хорошо чистить воду. И качество очистки сточных вод, в принципе, находится даже чуть лучше, чем европейские требования. Но при этом мы имеем двое огромных очистных сооружений, которые являются большими потребителями электроэнергии и находятся в крайне аварийном состоянии. То есть ну, они изношены, изношены более чем на 70%. Это подвигает нас к тому, что мы уже никуда не уйдем от реконструкции или строительства новых очистных сооружений. Также чего уже давно нет в развитых странах, это большое количество людей, которые обслуживают такие объекты. И чем старее такие честные сооружения, тем больше их надо обслуживать. Вы понимаете, это связано с ремонтами. Опять же, предприятия требуют тотальной автоматизации, диспетчеризации, потому что объекты, которые автоматизированы, требуют гораздо меньше обслуживающего персонала. Поэтому наша цель Улучшить качество еще очистки воды, уменьшить энергопотребление и автоматизировать такие объекты. Ну, опять же, состояние сетей насосных станций канализации все-таки находится в лучшем состоянии, чем водопроводные сети. І знов таки, а де гроші взяти на це? Тобто плани і задачі, які ви поставили, вони зрозумілі. І я думаю, ні у кого не виникає сумніву, що вони доречні чи недоречні. Так має бути, як ви сказали. Але йде е, економічний базис? Правильно буде відповідь розділити на дві частини. Друга часть буде розговори про мировому банку. У нас є сьогодні унікальний шанс сильно змінити ситуацію. во всех направлениях, о которых я говорил прежде – это и энергопотребление, это и автоматизация, и тотальное обновление за счет средств кредита, который предоставляет Мировой банк. Таких городов на самом деле немного, и Житомиру очень повезло, что мы, проведя переговоры с Мировым банком, все-таки получили этот кредит и имеем возможность реконструировать водопроводную станцию, канализационную, а также сети. Но все-таки в первую очередь мне бы хотелось акцентировать внимание на том, что у руководства города есть очень хорошее понимание, насколько большая проблема сегодня на водоканале. Все видят, что много жалоб поступает по отсутствию воды давления в кране, по качеству и цвету воды, которая течет из этого крана, и по количеству аварий и ну, дискомфорту людей от того, что они сталкиваются с этим ежедневно. Это люди, это автомобили. И это очень неприятно. Поэтому я могу сказать, что мы смотрим одним и тем же взглядом с руководством города на эти вещи, и мы знаем, как выйти из этой ситуации. Но, к сожалению, быстрого выхода из этой ситуации нет. Знаете, то, что я увидел здесь и почувствовал на себе, когда я работал на предыдущей работе, в принципе, процессы шли быстрее. Коммунальное предприятие это инертный механизм, инертный организм, и любое начинание не может быть реализовано так быстро. Это связано со многими факторами, и с человеческим, и с бюрократическим. Но я немножко ушел от темы. Все же мы идем к этим изменениям, и мы придем к ним. Я для себя поставил э, лимит по времени, что если все будет хорошо к середине весны, мы сможем улучшить состояние по энергопотреблению. Uh -huh по давлению в кране и по э, авариям. Следующим этапом мы запланировали улучшение качества питьевой воды. Мы долго искали способы и разрабатывали стратегию, как да, это сделать. Да. Приводили разные испытания. Мы не хотели уходить в дорогое качество очистки, но, к сожалению, мы видим, что на сегодняшний день нам все-таки придется э, искать способ очистить эту воду, скажем так, дешево это не получится сделать. То есть до реконструкции очистных сооружений за средства Мирового банка нам бы очень хотелось улучшить качество воды. Мы видим, что нам нужно все-таки применить. Это не назвать, что это реагенты. Вот я скажу, что мы обязаны применить активированный уголь для того, чтобы брать неприятный запах из воды, потому что по-другому мы этого сделать никак не сможем. Ну, все житомаряны знают, не только житомаряны, и жители области, что была нещодавно такая ситуация с водой, когда водоканал звернувся до мешканців, Певний період не вживати воду в кранах і взагалі її використовувати тільки для технічної цілей. Також були ситуації і інші, коли певні періоди якість води була, і ви вже про це зазначили декілька разів стосовно якості води. Якою є ситуація нині? От просто ви можете як начальник директор водоканалу сказати: так, шановні житомиряни, ви можете сміливо. Ну, я розумію, їй треба кипятити цю воду, так, але не бійтеся, що ви отруїтесь. Ми бачимо, що люди зараз вже навіть і, і тільки руки миють. І, і те кажуть, що можливо вона такого кольору, що й руки ну, якось бояться люди мити. К сожалению, проблема вже э, прийняла системний характер. Бороться с такими проблемами тоже нужно только системным способом, ну или тотальной реконструкции. и ухудшение качества воды в нашем ветвичном. И сильное устаревание очистных сооружений и водопроводных сетей влияет на то, что, как вы помните, нам, мы не смогли справиться с сильным ухудшением качества воды в жаркую погоду, которая проходила примерно с середины августа до середины сентября. Особенно я вспоминаю цвет води, який шо из кранов, коли було связанное с зв'язане з відмиранням ви Тоді заявили про це відкрито, щоб всі розуміли, що якби ви не, не перекинули вину на щось інше, там, а заявили і застерегли житомарян не вживати його. К сожалению, на сьогоднішній день це не проблема водоканалу, не проблема директора водоканалу, кого-то що. Це наша городська проблема. Слава Богу. Мы смотрим одними глазами на это Я надеюсь, все вместе, и мы из этой проблемы выйдем. Сегодня якость воды. Вот. На сегодняшний день, так. если вы помните, несколько недель назад у нас была остановка водовода. Так. Мы так. занимались так. заменой тех участков, которые мы не могли бы поменять без остановки водовода. Мы вымывали из сети воду с высоким содержанием марганца, которая окислилась и приобрела такой неприятный темный цвет. Вследствие чего качество воды улучшилось три раза по трем основным показателям: угу. цветность, мутность и марганец сам по себе. Но вместе с тем мы увидели, что в связи с остановкой воды не на чистых сооружениях сети уже появилось подозрение на возможную неприятную бактерию. Она не является смертельной, она не является э, такой бактерией, которая может вызвать эпидемию, но она может там, вызвать расстройство, например. Э, поэтому мы хлорировали дополнительно сети и, слава Богу, избавились от этой проблемы. То есть теперь качество воды не хуже, чем было, например, в час тому, так в этот период? Да, на сегодняшний день вода абсолютно соответствует всем нормам, которые требуют от нас. А до других ну, тем, ну, знаю, что... Що... Житомирський водоканал вже кілька років, мабуть, більше п'яти років, активно бореться з неплатниками, тими людьми, які не хочуть просто платити за послуги, які надає водоканал. От, Є спеціальна машина, яка виїжджає і на вашому сайті, на інших сайтах завжди пишуть, оприлюднюють. Ті будинки, куди будуть їхати сьогодні, і де будуть э, говорити, можна сказати так, проводити роботу з боржниками. Хто ці боржники і яку роботу ви проводите, які заходи вживаєте проти тих людей, які э, не тільки не мають грошей, щоб платити, а просто не хочуть. Просто не хочуть платити? Давайте все-таки почнемо з того, що водоканал хорошо розуміє, в якій країні, в який час ми живемо. И как это связано с платежеспособностью населения? Мы ни в коем разе не имеем права выкручивать кому-либо руки. Но наше предприятие не является предприятием, которое занимается благотворительностью. Мы производим продукт, и он стоит недешево. За него все должны рассчитываться. Поэтому самый главный способ работы с должниками — это беседа. У нас есть группа людей. Это контролеры, инспекция, Аварийно-диспетчерская служба, которые совместно работают по должникам, если это связано с многоквартирными домами. Мы ходим, общаемся, просим заплатить, помогаем оформить субсидию, консультируем, угу. э, ни в коем случае не конфликтуем. Мы стараемся быть максимально открытыми и понятными для наших клиентов. И мы начали эту программу по работе с должниками, уже когда я пришел на водоканал, где-то месяц назад, и получили хороший результат. У нас была динамика прироста задолженности, которая нас сильно шокировала, если честно. На сегодняшний день за хорошо отработанный месяц мы смогли снизить задолженность на почти на 4%. И это очень хороший результат. Мы смогли Немножечко вернуть предприятию деньги, которые мы можем потратить, в принципе, на улучшение ситуации или с водой, или с электроэнергией. Что касается тех людей, с которыми мы общаемся, это разные люди. Есть люди, которые забыли заплатить. Бывает и такое. Есть люди, которым лень. Есть люди, которые неблагополучны. Это абсолютно разные люди. И для каждого человека. А богатых тоже богатого. Правильно я разумею. Mm -hmm. И тим, ну, кілька років тому мы снимали репортажи, и там, были еще люди мають. Маетки. Я понимаю вашу. Можно вы их, видно, до тут еще забудет. Я смогу только рассказать то, что мы сделали. Мы пока сакцентировали наше внимание на наибольших должниках, потому что мы эффективнее работать с ними. А это, эти люди находятся в многоквартирных домах. И мы не можем там сказать, богатые или нет. Как правило, мы подразумеваем, что богатые люди живут в отдельных особняках за городом. Я ж про цех. Эту работу мы начинаем только где-то вот с этого месяца, с этой даты приблизительно, у меня сегодня было совещание, Я uh -huh. работу по частному сектору мы начнем делать, вот, допустим, в следующей неделе, если быть точным. А, что касается многоквартирных домов, то эффективнее все-таки работать там. Но, к сожалению, там мы не можем отключать а, людей за задолженность, можем только говорить об этом. Про что я Вас еще не запытал, может Вы что-то хотите рассказать нашим телевизионерам важное? Якое залишилось поза нашей разговора. К нам приходит много жалоб. Это жалобы связаны действительно с нашим производством, с водой, с авариями. Мы это хорошо понимаем. У нас есть очень большое желание рассказать, что мы стараемся уйти от этой проблемы, но не всегда имеем возможности. Но мы видим, что исправить эту ситуацию возможно. Да, на сегодняшний день нам Остро не хватает кадры. Водоканал, водоканал трудно предоставить ту зарплату, на которую люди большой толпой придут и захотят работать. Как я разумею, я вели места, вакансии, так? Вакансий очень много, особенно это касается рабочих профессий. На сегодняшний день у нас дефицит людей, которые могут выйти и оперативно закрыть все аварии. Угу. На сегодняшний день у нас не хватает людей, которые могут там, сделать благоустройство после того, как мы ликвидировали эти аварии. Но я знаю, что мы выйдем из этой ситуации. Мы наметили для себя цели, и мы к ним идем. Да, я знаю, что сейчас результаты еще не видно. Но поверьте мне, та уверенность, которая есть у меня, и та уверенность, которая появляется у сотрудников водоканала, сто процентов поможет достигнуть этих целей, и люди увидят, что и вода, и качество услуги улучшатся. Дякую, Андрій Миколаївич, що знайшли час. Завітали до нашої студії. Бажаю вам здійснення ваших планів, ваших намірів. Вам, шановні телеглядачі, я дякую за увагу. Сьогодні у студії був Андрій Нікітін. Він є директором комунального підприємства Житомир водоканал. До побачення. Я вам дуже вдячно.